счастье здесь и сейчас. Поэтому стихотворение маленькое и про счастье. Только вы его знаете не как стихотворение, а я его прочту стихотворением. А знаешь, все еще будет. Южный ветер еще подует, весну еще наколдует, и память перелистает, и встретиться нас заставит. А еще меня на рассвете губы твои разбудят. Понимаешь, все еще будет. В сто концов убегают реки, самолеты уходят в рейсы, корабли снимаются с якоря. Если б помнили это люди, чаще думали бы о чуде. Реже бы люди плакали. Счастье, что оно? Та же птица. Упустишь и не поймаешь. А в клетке ему томиться тоже ведь не годится. Трудно с ним, понимаешь? Я его не запру безжалостно. Крыльев не искалечу. Улетаешь, лети, пожалуйста. Знаешь, как отпразднуем встречу. Спасибо. Я желаю до встречи. Действительно, на этом прекрасном фестивале. Фестиваль такой любви. Спасибо большое.